К другим темам. В Котласе в 2023 году будет отремонтирована дорог на сумму более чем 55 миллионов рублей. Эту информацию сегодня в своем блоге опубликовала глава города Светлана Дайнеко. Из крупных ремонтов участок проезжей части на Болтинском шоссе, проспект Мира от улицы 70 лет октября до Кузнецова, а также тротуары у 76-й школы и у городской стоматологии. Дорожные аукционы пройдут в феврале, тогда же станут известны подрядчики на предстоящие работы. В прошлом году на ремонт городских дорог было потрачено более 57 миллионов. Новый асфальт появился по улице 70 лет октября от Невельской дивизии до проспекта Мира, на улице Кедрово. Отремонтировали участки дорог на Спартака, Спортивной и Ленина в Вычегодском.